Миллионы украинцев работают за кордоном. На сегодняшний день Скажем так, 90% напевно відсотків тих коштів, які вони відправляють на підтримку своїх сімей в Україну, вони проходять сірим сірими шляхами, тобто яким чином продають водіями автобусів, продають друзями, самі провозять в гаманцях або користуються іноземними платіжними системами. Я говорю про мільйони українців і про мільярди, які могли б проходити через банківську систему України, але банкіри не можуть працювати, оскільки українець, який туди поїхав, він не думає про те там, що йому потрібно було наперед. Взяти дозвіл на з і там відкрити рахунок і скажімо, ці гроші переслати через українську банківську систему, ну, щоб це, це, людина це, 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 могла деньги, так. Да? в нинішніх умовах ці гроші являються, ну як не крути, доволі важливим фактором поступления валюты в Украину. И при этом правительство делает заявление о том, что а мы и на это наложим лапу, мы и это обложим налогом. Мало того, что деньги зарубежанские, ну, в общем-то, с кровью и потом достаются им там, за рубежом, надо называть вещи своими. Ну, именами. Так и... попробуйте заработать Никто эти там, 700 Совершенно верно. Совершенно верно, эти 700 евро. Так еще тут заявляют о том, что вы не получите их все, вы получите часть этих денег. К чему это приведет в конце концов? Да к тому же, к чему привели неумелые действия Нацбанка на банковском рынке в 2014 году. К панике люди просто перестанут перечислять сюда деньги, будут провозить, как вы говорите, в... вообще полностью э, серыми путями, либо. Начнут эти деньги складывать за рубежом и перевозить туда семьи. Все действия и все последствия будут взаимосвязаны. И действия, которые сейчас допускает правительство по отношению к экономике, по отношению к собственному народу, на мой взгляд, они явно не прогрессивные. Это регрессивные складывать действия налогом. Те деньги, которые от зарабетчан переводятся в Украину. Не комиссионным сбором, а именно налогом. Слава Богу, пока эта поправка не пошла. И вы сами говорили о статистике. Если Минулый раньше... год рикса 3 миллиарда долларов. А до этого, это то, что они... а десь... а до этого говорили о 5-6 миллиардах зарабетчанских денег долларов.